Уважаемый Адам Владимир уважаемые коллеги, уважаемые избиратели, в который раз нам всем приходится убеждаться о том, что буржуазное государство и рыночный уклад экономики безразличны людям труда, что выгода и нажива – главные принципы функционирования капиталистического общества. Это в полном мере ощутили на себя работники предприятия Шахтерский клей в городе Донецкой области. Около 250 человек находятся под угрозой быть уволенными, а значит, и под угрозой лишиться средств существования не только для себя, но и для своих семей. Руководство предприятие уже составило списки на сокращение. А для того, чтобы сэкономить расходы, сократило трудовую неделю, тем самым вынуждая работников уволиться по собственному желанию. И это несмотря на то, что этот завод является нулятным победителем многочисленных конкурсов. А в 2011 году признан лучшим предприятием области. Выпечка шахтерского хлебозавода славилась еще с советских времен. Хлеб шахтерский хлеб, я сходится самым вкусным в регионе. Это я знаю не понаслышке, потому что и я, и моя семья и кушают непосредственно шахтерский хлеб. И более того, в ялке на этот хлеб ловится рыба. И местные верят местным жителям 10 лет уже на другой хлеб в ялке его не ловится. Ассортимент выпускаемых завода продукции еще недавно насчитывал около 10 видов продукции. Сейчас же в магазинах можно найти лишь 2-3 вида. В случае же закрытия завода хлеб будет привозиться из Красного Луча, Динакова, Смешного и даже Харькова. Ну Много жители города и района убеждены в том, что такая роскошь, как свежий хлеб, для них будет попросту недоступна. Понятно, что идея ликвидировать предприятия могла родиться только в головах современных хозяев жизни, для которых человеческая жизнь, равна как и завод, в развитии которой были вложены силы нескольких поколений, труженики представляют собой не более, чем очередное средство для личного обращения. Компания всегда стояла на стаже интересов и труда. Поэтому мы уложим максимум усилий для того, чтобы шахтерский клей по-прежнему радовал шахтерцев своей свежей выпечкой, а права и интересы членов трудового коллектива были соблюдены. Я призываю всех о что неравнодушной чтобы некогда славного предприятия принять участие в протестных акциях, я не дадим выход на улицу 250 работников предприятий. Лишь объединившись, мы сможем предоставить производство аллигаторов и контролируемыми власть. Без борьбы нет победы. Спасибо.